тобой были в осколках, да. Мы бы с тобой реально были бы, блядь, сейчас пронзенные осколками. Мне ноги хватает. Давай, пас. Да, давай без водки фоткай. Вы фоткаете для хозяина, да? А как Да, можно, память блядь, для камин рвануть? Как это можно? Так реально рвануло, звук-то такой был. Егор, ты лучше всех слышал. Что? Я вспышку видел. Я вместо перед взрывом я еще вспышку. Ты видел вспышку? Нет? Видели? Я Ты как грохот видели. слышал? Ты не слышал? Я смотрел на Смотри, а я в это смотрел сюда. Аня берет, Захлопывает дверь. и делает за собой вот так. Бух! Я в это время вижу небольшую вспышку за ее, такой бух, и слышу звук. Я думаю,